Вечер у прямому ефірі 34-го телеканалу програма Погляд. Лінію Дніпропетровського метрополітену виведуть на поверхню, реконструюють Карла Маркса та візьмуться до капітального ремонту проспекту Кірова. Саме про ці проекти ми будемо сьогодні говорити з міським головою Дніпропетровська Іваном Куліченко. Іван Іванович, здрастуйте. Один із найбільш обсуждаємо сріті гаражан проекта это Продолжение строительства метро с наземными станциями. В принципе, в других городах Украины и за границей это не новшество. Но для Днепропетровска это практически мегапроект. Одни относятся к этому скептически, другие считают, что да, действительно это нужно. Поясните, единый ли это проект с строительством метро? И что это за наземные станции? Насколько они будут полезны для Днепропетровска? Ну, во-первых, опыта в Украине нет, в других городах в Европе да известен. Единственное, что можно сказать, в Киеве сейчас заканчивают кольцевую э, железнодорожную э, дорогу, так сказать, магистраль, которая подвозит пригородными поездами и внутригородским поездам, в том числе и станция метрополитена. Здесь же мы говорим о создании специальной ветки, э, которая э, с использованием железной дороги готовой инфраструктуры, которая есть в Днепропетровске, для развития перевозки пассажиров, используя метрополитен. Действительно, этот вопрос возник, и мы его много обсуждаем. Главная причина в чем? Когда утверждалась схема развития Днепропетровского метрополитена, в свое время еще с СССР, тогда не считали деньги, как, какие эксплуатационные затраты, оплачиваются и пятаком, оплаченным за проезд, эксплуатационные расходы. Сегодня, когда за все нужно платить, посчитали экономику и возможность дальнейшего развития метрополитена. И вот тогда возникла идея. Метрополитен, который у нас сегодня существует, и три станции, которого нужно достроить, он находится на глубине станции от там, 50 до 110 метров, которая будет возле музея, станция музейная, и работа эскалаторов, подкачка воздуха, работа по подогреву воздуха и кондиционированию – это очень серьезные затраты и на обслуживание, на стоимость самих расходных материалов и, основное, это электроэнергии. Это все очень затратно, поэтому искали путь как догрузить существующую магистраль, э, ну, и нашли такое решение. Это наше счастье, что исторически через центр города проходят железнодорожные магистрали, под которым ходят э, пассажирские поезда, э, ну, грузы перевозят, а как внутригородской транспорт он не используется. И тогда появилась идея использовать ветку железной дороги через Мириахерсонский мост и завязать станцию, ну мы пока говорили о северном массиве на э, левом берегу, но при дальнейшей проработке э, Александр Момат, руководитель поднепровской железной дороги, предложил посмотреть аж до Игрени, действительно, если будет пассажир, почему туда и не поехать, железная дорога есть, и до э, станции, э, которая расположена внизу э, жилмассива Тополь, встречная. Таким образом, используя железную дорогу, построив посадочные терминалы, можно забрать пассажиров с жилмассива Победа, жилмассива Солнечный и э, Левобережного узла жилого, но, конечно, не тут, где проспект Правды, а той южной части города Днепропетровска и перевести их на станцию музейная, чтобы люди могли пересесть. В чем преимущество? ну во-первых на жилмассиве Победа есть часть жилой застройки, которая имеет очень большую ценность и квартиры ценятся больше, чем, допустим, на Левобережном, на Красном, Камне, на Тополе. Это действительно один из, из э, ну, лучших районов, но только то, что прилегает к набережной, то, что уходит дальше к железной дороге и к частному сектору, он депрессивный, он депрессивный и создав там посадочные терминалы, мы продаем новую значимость этой земле, и город в дальнейшем сможет постепенно развиваться жилищным строительством, поднимаясь вверх, и эта железная дорога ну, будет служить внутригородской транспортной магистралью. С другой стороны, человек может выбрать, если ему нужно ехать, допустим, троллейбусом или автобусом, как он привык, он пойдет в эту сторону, на набережную, если ему подойдет так, перевозка железнодорожным транспортом, он перейдет, пойдет в сторону. Но для этого нужно построить дорогу, тротуары, подходы, посадочные павильоны. И при этом основная цель этого проекта в чем? Допустим, на станцию встречную пешком с Тополя идти далеко. С трех массивов, Тополь 1, 2 и 3, с центра, будет специальный автобус, метробус, который привезет на статистическую встречу к времени, когда подходит туда поезд. Вот поезд, допустим, ходит будет через часы пик, через 10 минут. Люди вышли с этого автобуса, не покупая никаких дополнительных билетов, сели э, на э, внутригородской поезд, он будет иметь, иметь витро, такой же поезд, как и метрополитен. Доехали до проспекта, кому нужно, до проспекта э, Карла Маркса и тупиковой станции пересели на метро и не по этому же платежному документу они поехали дальше на Красный Камень или на вокзал или в центр вот использование одного платежного документа и сервисное обслуживание минута в минуту автобус подвез к поезду поезд подвез и в это время ты пересаживаешься и не ждешь сколько стоит этот проект? чтобы сказать сколько он стоит нужно сделать проект За... сегодня расчетно мы э, говорим о том, что э, посадочный терминал, в зависимости от того, путь ли он оборудован кондиционированием, обо... то есть какое качество э, мы создадим внутри, это дорогой будет или временный терминал, э, покажет расчет, сколько пассажиров, это нужно все делать. Но скажу, что стоимость всего оборудования э, по железной дороге, всех подъездных путей, Устройство посадочных терминалов будет стоить меньше или дешевле, чем километр подземного метрополитена, строительство без станции. Это в цифрах несопоставимо. Не, не С другой стороны, это дает возможность существующий метрополитен догрузить пассажирам по дешевой перевозке и таким образом уменьшить стоимость эксплуатации за счет перераспределения в метрополитене, который... Вы знаете, что сегодня город доплачивает э, метрополитену, ну, допустим, в этом году 20 миллионов 29 миллионов гривен для того, чтобы не поднимать стоимость поездки дороже. Потому что платить дороже не, ну, люди не зарабатывают такой зарплаты, и это очень ну, накладно для городского бюджета. Когда пассажир поедет по недорогому. Реконструируем пути, это будет стоить других денег совершенно. И самое главное, мы увеличим перевозку метрополитеном до 100 миллионов пассажиров в год. Я напоминаю, мы работаем в прямом эфире. Гость в студии мэр города Днепропетровска Иван Куличенко. Телефоны в студии 740-1041, 740-1042 и 740-1043. Скажите, пожалуйста, такой вопрос от скептиков. Не будет ли, допустим, этот проект таким же долгоиграющим, как строительство метрополитена, которое затянулось надолго, поэтому вот мнения разделились, хорошо ли это или плохо ли это? Я скажу, что на стадии разработки проектных решений, громадских обсуждений это очень хорошо, когда есть скептики, и мне очень нравится, когда рассуждают люди, которые ездят на своем автомобиле и, и не знают вообще, что такое метрополитен Днепропетровский. Их мнение тоже очень важно, они уже успешные люди, и они организовали свой бизнес и, естественно, помогут организовать и, и другие виды бизнеса в Днепропетровске. Поэтому на стадии обсуждения, в каком месте будет станция, какие к ней будут подходы, какое количество пассажиров может быть. Это все будет обсуждаться с жителями города Днепропетровска для того, чтобы определиться с частотой станции. Их можно сделать, допустим, на всем этом протяжении 6, можно сделать 3, можно сделать 9, в зависимости от того, какой будет сформирован пассажиропоток. Это все нужно изучить. Но... В процессе реализации я говорю совершенно однозначно, что за эти четыре года, которые будут вести строительство за счет кредитных ресурсов Банка реконструкции и развития и Европейского инвестиционного банка, можно всю эту работу выполнить за средства городского бюджета, не привлекая никаких дополнительных средств и ввести в эксплуатацию все одновременно. Тогда Илья, это будет эффективно. У нас, по-моему, есть телефонный звонок. Добрый да. вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Иван Иванович, да. очень приятно с вами общаться. Я не впервые в эфире. Это Воздухоплотская, 10, квартира 13. Вы нам помогли по Воздухоплотской со светом. Огромное вам спасибо за что. Но у нас проблема. Я понимаю, что для вас это не новое, что мусор складируется не вывозится. Это во всех районах. Сейчас это больной вопрос. Но на протяжении 10 лет Воздухоплотская, 10, это 34-й ЖЭК, мы не имеем двор. Мы два раза в год, весна-осень, я инициативная группа, выходим, собираем эти бумаги, эти листья складируются, которые не вывозятся. И еще был у нас был отказ, мы обращались по поводу дворника, нам было отказано. Мы не знаем, помогите. И кусочек воздухоплотской от будивельника, асфальтируйте хоть, хоть бытовым, от, от, от этим... Срезом, рыцем. срезом. Да, срезом. Я, я вас услышал, но что касается дворника, это в наше время уже не должно быть проблемы. Я разберусь, и, безусловно, ну, с понедельника там будет работать человек, вплоть до того, что кого-то из передовиков этого производства направим, потому что не может быть участок без дворника. Что касается мусора, вы затронули очень болезненную тему. Она серьезно обсуждается, уже обсуждается в течение двух месяцев. Я не скажу, что во всех районах плохо. Вот, допустим, сравнить два месяца назад Жабтневый район и Жовтневый сейчас, это уже разная уборка, это уже разные графики, это уже ну, то, что, к чему мы стремимся, еще не идеал, но то, к чему стремимся. Сегодня самое сложное два района. А Днепровский и Ленинский, частично Красногвардейский. Уже в дороге шесть автомобилей новых мусоровозов и заменили перевозчика. Вынуждены сегодня возить обычными кразами и камазами мусор, с жилых микрорайонов, потому что ушел перевозчик экология, и сегодня этот этап нужно пережить. Но я вам гарантирую, что пройдет месяц, максимум полтора, но мы ставим задачу до 29 числа, э, эту задачу решить полностью, чтобы контейнеры, которые забрал прежний перевозчик, заменить на новые и э, укомплектовать автомобили для того, чтобы новый перевозчик выполнял эту услугу. Лучше, чем делал предыдущий. У нас есть еще один телефонный звонок. Да, добрый пожалуйста. вечер, мы вас слушаем. Алло, добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Иванович, да. вопрос такого плана. В прошлом году был разговор по поводу ремонта дороги от улицы Титова до 12-го квартала Геройственного города. Будет ли в этом году произведено ремонт? Мы говорили о том, что на эту часть дороги разрабатывается... Проектная документация. Разработка проектной документации завершена. Она находится в экспертизе. Но э, говорим сегодня, что в этом году такой объект мы не можем включить в план, исходя из объема финансирования, который есть. Э, более напряженная магистраль, которую выбрали э, в план этого года, это Набережная Заводская. Мы ее ремонт уже ведем. А в этой части э, проспекта героев Сталинграда, работа еще усложняется тем, что дорога, проспект становится уже, чем та часть, которую мы реконструировали. Там нельзя полотно оставить в отдельно стоящей полосе, и участками нужно переходить на конструкцию дороги, такой, как сделано по улице Карла Липнахта или Чернышевского. Нужно укладывать трамвайную плиту, железобетонную и дорогу. Это очень дорогое удовольствие. И сегодня, что график движения трамвая там, он не пиковый или не перегружен, что движение автотранспорта сегодня это не самое напряженное министраль, поэтому мы готовимся на следующий год. Кроме того, давайте сразу перейдем к реконструкции. Вот реконструкция Карла Маркса проект будущего, так говорят все. Да. По, по, по крайней мере заголовки кричащие. Я предлагаю поговорить о том, что делается сегодня в городе, и у нас уже есть для этого сюжет. Смотрим. Поганим станом доріг і дворових проїздів у Ленінському районі мало кого здивуєш. Тим удвічі приємніше, коли щось змінюється на краще. Колектор, якому майже 85 років, псував життя місцевому населенню, постійний неприємний запах і калюжі. За ініціативою керівництва агрегатного заводу і при підтримці міської ради на Виборській розпочали відновлення мереж. Хоча роботи тут ще ведуться, позитивні зміни вже відчутні. Зношені комунікації старого колектора повністю замінили на труби большего диаметра. Часто прорывы, провалы, заливала улицу фекалиями. И по инициативе тогда агрегатного завода и винного директора, руководителя этого предприятия, мы взялись совместно реализовывать этот проект, потому что тут не только стоки предприятия, стоки всего жилого микрорайона. И мы вложили, уложились здесь один два десятых километра. Сверно, поліетиленової 500 діаметр 300 міліметрів реалізаційно труби. Частину фінансування реконструкції колектора взяв на себе агрегатний завод. Взагалі цей проект доволі складна інженерна споруда, яка тепер доволі довгий час служитиме людям. Большая робота дуже нужная для всього району, тому що і ливневые стоки пойдут нормально, і каналізаційний колектор піде нормально. У нас і балку перехватывает этот колектор, напорний колектор що йде знизу со всех Учреждение со всех домов идет сюда наверх, поэтому очень большое, очень серьезное инженерное сооружение. Мы решили такую комплексную проблему для всего района. Після заміни колектора автошлях латати не стали, а вирішили повністю відреконструювати вулицю. Зараз добра половина виборської вже готова. Робочі встановлюють нові бордюри, вирівнюють шлях, укладають асфальтобетонне покриття. Наразі обіцяють привезти до ладу із ливівки, зайнятись освітленням. Народу у цій місцевості живе чимало, і у багатоповерхівках, і у приватному секторі. Більшість людей висловлює побажання про нові тротуари. Коли головні роботи з реконструкції завершать, візьмемось і за пішохідні. кажут чиновники. Я напоминаю, мы работаем в прямом эфире. Телефоны в студии 740 1041 740 10 41 740-10-42 и 740-10-43. Сегодня мы говорим с Мэром Днепропетровска Иваном Куличенко. У нас уже есть телефонный звонок. Да, не успела проговорить. Добрый вечер, мы вас слушаем. Алло, да. Здравствуйте. Добрый Здравствуйте. вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Я не знала, просто меня включили. Добрый вечер, Иван Иванович. Добрый вечер. Я бы хотела вот вы рассказывали про метро. Я бы хотела узнать, вот мы живем на парусе, веточку тут буквально одна остановка. Не будут достраивать к нам на парус? Будут. В планах развития метрополитена есть строительство двух станций. тур на что разработан, первоначальная стадия проекта в существующий парус и тот парус который должен был развиваться, учитывая что там индивидуальное строительство и удалось уже на этот период серьезно понизить уровень грунтовых вод и жителям частного сектора живется намного лучше, чем жилось раньше их сильно топило и учитывая, что мы продолжаем промывать или делать специальные каналы в деревских плавнях, и э, экология этого района еще больше улучшится. Мы видим, что со сносом частного сектора спешить не приходится. Поэтому сейчас ведем разговор строительство одной станции, чтобы дойти до э, густонаселенного микрорайона, который застроен высотными домами. И, безусловно, эта работа будет. Но после окончания э, по центру города нужно сейчас... Э, ну, закончить эту часть и привести центр города в порядок. Давайте вернемся к ремонту. На каких еще улицах города проводятся ремонты и реконструкции? Ну, вы знаете, одновременно работать там на 10-15 улицах или там даже четырех сложно, потому что есть технологический цикл, процесс, мы стараемся его выдерживать. Конечно, если бы было бы денег немерено, сколько хочешь, сколько я свой, создали бы еще, привезли бы асфальтобетонный завод, поставили. Но исходя из того финансирования, которое мы имеем, и цикла работ, сейчас мы работаем одновременно на четырех улицах. Капитальный ремонт набережной заводской, и тот участок, который анонсировали, уже нижним слоем закончили. Сейчас там доработка линейных коллекторов. И продолжаем уже работать на участке от Кайдагского моста до жилмассива Парус. Туда переходим. И работаем одновременно на Панасомирного, на Выборской и на Красного Казачества. Красного Казачества мы начинали еще по весне. Но по ряду причин, связанных с инженерной подготовкой, мы оттуда уходили. Сегодня вернулись и ведем работы. Есть еще одна работа, о которой мы не говорили. Я думаю, что в понедельник буду проводить техническое совещание. Очень серьезно испортилось верхнее покрытие, как это называют, думаю, стиральная доска на улице Артема. Опускаться вниз практически невозможно. Там сегодня аварийная ситуация, поэтому мы думали эту улицу делать, но вынуждены сейчас перестраивать свои планы и выходить на работу на эту улицу, потому что Оставить ее в таком аварийном состоянии мы не можем. Поэтому в ближайшее время. Я уже называл, у нас есть улица братьев Трофимовых. И э, перспектива проспекта Кирова. Но по ней нужно говорить отдельно. Пока да. финансирование уже выходим на техническое решение. Если интересно поговорить, можем поговорить и об да, этом. Но... Чуть, чуть позже. Об этом Хорошо. уже есть телефонный звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый, да, вечер, Добрый вечер, вы в прямом эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. В прямом эфире мы вас прекрасно слышим. Это мне, да, наверное? Да, вам, вам. Конечно. А, Иван Иванович, да. добрый вечер. Добрый Вас беспокоит вечер. жительница дома 56 по, ой, по улице Братьев Трофимовых. У нас между 54 и 56 домом хотели строить э, вставку дома. Вырыли котлован, вставку не построили. И сейчас вместо этого котлована там свалка мусора. И дворники, и жильцы сбрасывают туда мусор, а потом талят его и невозможно открыть окно. Вот такая жара, невозможно открыть окно. Вот эта вся гарь идет в квартиру. Ну, если интересна история этого объекта, то скажу, да, мы действительно хотели там построить вставку угловую для того, чтобы отселять людей с съездов Скайдакского моста, потому что это ближе и лучше, чем западный. Но оказалось, что там в свое время были забиты, выполнены определенные работы по устройству основания. По ним есть споры, судебные решения, и реализация этой идеи так сказать, была приостановлена. Но вы абсолютно правы, и спасибо, что мне подсказали. Я завтра пошлю специалистов, не должен там собираться мусор, тем более вода не, в котловане должна попадать и под фундаменты дома, поэтому там нужно банально взять, засыпать, разровнять, и пока мы решим все вопросы, юридические с претендентами на эту площадку, жители не должны просто страдать, поэтому в ближайшее время найдем там порядок. Давайте вернемся немножечко к реконструкции проспекта Кирова. В конце августа в планах приступить к первому этапу этой реконструкции. Что планируется сделать, за какой срок? Если есть какая-то информация, давайте мы переговорим об этом. Ну, во-первых, сказать, что приступить это будет неправильно. Уже приступили. И жители проспекта Кирова уже испытывали определенные неудобства. Мы практически от проспекта, ну, нет проспекта или от улицы Димитрова и вниз до Свердлова уже поменяли сети теплоснабжения. И большая часть их находилась, находилась в аварийном состоянии, и эту работу завершили. Сейчас ведутся работы по замене некоторых отводов водопровода, потому что есть там водопроводы в аварийном состоянии, и завершили проект, отдали на экспертизу на переустройство канализационного коллектора. Жители проспекта Кирова, да и все, кто пользуется этой дорогой, знают внизу между проспектом Кирова и Светлого, там сегодня, ну она уже, будем говорить, десятилетиями. Вот сколько я живу в этом городе, сколько там проседает, проседает и проседает. И э, раньше, в общем-то, сложно было и сделать в плывунах, поэтому, э, поскольку мы научились делать в таких сложных условиях сети канализации и ливнестоков на Шмидт, вот делали на Московской, сейчас вот на Выборской делали проколы, когда можно протянуть пластиковую цельносварную трубу, то там нужно еще будет делать и ремонт канализации. Поэтому на первом этапе мы планируем вести работы на проспекте Кирова, на отчетной стороне, то есть вверх mm -hmm. от проспекта Кирова и до улицы Титова, в полном объеме, в обратном направлении, может быть, только до проспекта Ильича, и пока не сделаем э, канализацию. Это не дешевый проект, он требует определенной концентрации и финансовых усилий, и организационных возможностей. Поэтому в этом году говорить о нижней части проспекта той, говорить даже не приходится, что в этом году сделаем асфальт. Но тем не менее, мы проспект Кирова начинаем, он действительно сегодня требует серьезных вложений. Он, э, латался латками четыре раза, уже дальше оставлять. Но напряженная магистраль, оставлять ее в таком виде нельзя, и начинаем работать. У нас еще один телефонный звонок. Да, но... пожалуйста. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер, вы в прямом эфире, говорите. Алло. Да, Здравствуйте. Да, да. Э, это вопрос, вы меня слышите, да? Да, конечно. конечно. Добрый вечер, Иван Иванович. Добрый вечер. Э, Живем на Тополе, в частности, дом 16, дом 56. Вопрос по поводу дворовых собак. Это невыносимо. Сегодня с внуками гуляла, их стая не бегают. Он смотрел передачу по Никополю, по новостям. Уже, скажи, на собака укусила девочку? Так что ж мы ждем? Вот это вот хотела спросить. И что будем делать? Гуманно разбираться с этими собаками. Мы, мы приняли на прошлой сессии э, уточнение к э, порядку поведения с бездомными животными э, в городе Днепропетровске. У нас было Достаточно сложная ситуация в связи с тем, что ну, будем как здоровых, но брошенных собак э, утилизировали. Поэтому сейчас э, выход один, общество э, так сказать, требует, чтобы к собакам было гуманное отношение. Поэтому выход один ловить, э, лечить, стерилизовать, э, де, ну, что-то пойдет, безусловно, больных животных. Э, с ними будет одно, ну, так сказать, здоровых животных. Будем содержать пока в питомнике. Но скажу, что наше общество готово только критиковать, а гуманно относиться к животным не готово. Вот мы там предлагали десятки собак, которые, в общем-то, выгнаны из дому, достаточно, ну, как сказать, хороших пород, ну, немножко запущенных, после оздоровления, чтобы люди взяли себе бесплатно и дальше кормили. Желающих на таких собак у нас, к сожалению, а немного. Вот такой вопрос. Вот что делать? Лови, лови, ловите пока э, тех, которые больны и, так сказать, ну, бесперспективны. Знаете, что делать? Те, которые здоровы и могут дальше жить, значит, стерилизовать и, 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 и искать им семью, которая их примет. В райисполком обращаться, в ЖЭК обращаться. Как, как им Да, сегодня можно обращаться в, в, в службу 05 э, города Днепропетровска, и э, мы эту задачу будем решать. Иван Иванович, и у нас уже не так много времени остается. Э, скоро начало учебного года, чер буквально через э, пару недель. Э, готовы ли школы э, и все ли сделано из запланированного? Работы еще много, но я не сомневаюсь, что будет готово. У нас на сегодняшний день 367 объектов образования в городе Днепетровска, которые находятся в коммунальной собственности города. Э, ну, будем так говорить, 84% уже имеют паспорта готовности, то есть они, ну, 100% уже, то есть сегодня детей можно ввести в школу. Есть объекты, на которых ведутся работы покраски, э, там кровли ремонтируются. Пока еще у нас не завершены ремонты на 9 кровлях, это капитальные ремонты, и четырех фасадах. По э, 3 трем школам точнее, по двум школам, по одному детскому учреждению. Мы учебный процесс начнем, но термомодернизацию, утепление стен, не мешая детям учиться, будем продолжать еще какое-то время. И две школы, на которых сегодня ведутся очень большой объем капитального ремонта. Это скоро школа номер 42. Я вчера там проводил оперативку, она закрыта, там дети не учились целый год. С 1 сентября дети пойдут в школу, нет сомнений, но работ там еще много. И по благоустройству, и по озеленению, и по завершению работ а, внутри самой школы. Но это будет уже ну, принципиально друг, другая школа. Со своим спортзалом, со своим пищеблоком, современным оборудованием, красивой отделкой. То есть школа уже практически готова. Ну и 117-я школа, там ведется капитальный ремонт. Ситуация напряженная, я вынужден проводить там оперативки два раза в неделю. Но у нас нет сомнения, что дети пойдут в школу, хотя краска еще будет попахивать в начале учебного года. Ясно. Ну... Наш ефір уже фактически підходить концерт. Я благодарю вас как всегда за конструктивний діалог. І я надеюсь, що хоча б на часі. І я надеюсь, до встречи в да. раз в ефірі. Да. ефір програми погляд вичерпано. Нагадую, сьогодні ми говорили з міським головою Іваном Куліченко про будівництво метрополітену та реконструкцію головних проспектів міста. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі багато цікавого. Залишайтеся з 34 четвертим.